Наглядный пример, что такое обратная тяга. Как мы видим, в трубу дым вообще не идет. Внутри бани холодно. И вот он прям стелется по земле, потому что он идет прям по полу. Вот прям видно. Вот он, воздух тяжелее, чем уличный. Что значит, в печке и в бане холоднее. Вот он, естественно, идет с самой нижней точки, а именно с поддувала. Наглядно показываю, каким образом работает обратная тяга. Вот видно, да? Бутылка с прозрачной жидкостью, она холоднее, чем окружающая среда. И мы видим, как тяга идет вниз. Точно таким же образом работает и печь, которая находится внутри помещения. Если она холоднее, чем погода на улице, то дым идет вниз. В этом нет ничего удивительного. Если она теплее, он идет вверх. Если холоднее, идет вниз. Поэтому не пугайтесь, если вы вдруг приехали на дачу весной, и у вас дым валит вниз, а не вверх. Это вот оно, вот такой эффект создается. Обратная тяга называется. Так что ставьте лайки, подписывайтесь, распространяйте. Дай вам Бог здоровья. Всего доброго.